Здравствуйте, Овны! Сегодня расклад для вас. Расклад на следующий месяц, октябрь 2021 года. Мы пройдемся по всем основным сферам жизни, посмотрим, что будет ждать вас, что ждет вас в октябре 2021 года. Как обычно, у этого расклада будет две части. Вторую часть вы найдете по ссылке, которую я оставила в описании к этому видео. Итак, давайте быстро пройдемся по вашему раскладу, потом детально буду его разбирать. Вот такое ощущение, Овны, что вы запутались, не знаете куда. Вы знаете, чего вы не хотите, но не знаете, чего вы хотите. Октябрь ждет вас, месяц будет для вас месяц перерождения и трансформации, какие-то очень важные изменения наступит в октябре 2021 года. Я надеюсь, вы найдете то, к чему дальше будете стремиться. Такое ощущение, что дело, которым вы занимаетесь, жизнь, которую проживаете, надоело вам хочется изменений, а каких именно изменений понять вы никак не можете. Из больших арканов у вас умеренность, суд и солнце, а так у вас что? У вас мечи, у вас кубки, жезлы, пентакли. Ну, как более-менее уравновешенно, да? Как будто туманом покрыто немножко, вот такое состояние будет, все видеться будет почему-то в сером цвете, мне кажется, Овны. Такое все серое, не контрастное, не яркое, как-то грустновато. Да, вот я первый взгляд на ваш расклад, такой грусть, да, грусть, но грусть рассеется к концу месяца, говорят мне карты. Давайте разбираться более подробно. Итак, основная энергия, которая будет сопровождать вас в октябре 2021 года, это повешенный. Вот я его увидела у Стрельца, но у Стрельца он как-то больше говорил о том, что как-то Стрелец по-другому взглянет на вашу жизнь. В вашем раскладе я немножко вижу по-другому эту карту. Я вижу карту в том смысле, что вы запутались. Непонятно, к чему дальше стремиться, непонятно, что дальше делать. Вернее, понятно, что нужно что-то менять, а что именно менять не ясно. Ясно, что нужно от этого берега уходить, отплывать, но к какому берегу нужно пристать, непонятно. Запутались. Вот я это ключевое слово, если хотите, Овны, на октябрь 2021 года. Вот я вас чувствую запутанными. Вы в чем-то запутались в своей собственной жизни, куда, что, зачем, непонятно. Вот то, что имеете, вас не устраивает, а то, к чему вы хотите прийти, вот куда вы хотите прийти, непонятно. Карта это говорит, также дает вам совет. Когда вот ситуация тяжелая, ну не то, что тяжелая, а ни туда, ни сюда, да, повешенная такая ситуация тупиковая, ни туда, ни сюда, не развивается ни направо, ни налево, ни вверх, ни вниз, да, мы попали в тупик. Вот когда мы попадаем в тупик, у нас есть время. Так как ситуация в любом случае тупиковая, не развивается никак, ничего не происходит. И вот этим временем можно воспользоваться, когда ничего не происходит. Можно воспользоваться для того, чтобы решить, что делать дальше. Можно воспользоваться для того, чтобы на свою жизнь взглянуть под другим углом, на себя под другим углом, задать себе сложный вопрос, от которых мы обычно убегаем, когда у нас очень много дел. Да, вот карта к этому вас призывает. Если вы чувствуете, что ничего в вашей жизни не происходит, возможно, стоит воспользоваться этим моментом, чтобы как-то вот свою жизнь оглянуться на свою жизнь и подумать, что вам стоит в ней изменить. Итак, давайте мы посмотрим дальше, будем дальше разбираться и более подробно поймем ваш расклад. Далее. Центральная карта вашего расклада, Овны, это восьмерка мечей. Что такое восьмерка мечей? Восьмерка мечей, опять же, продолжает вот эту вот идею о том, что вы запутались. Запутались в трех соснах, заблудились. Овны, такое состояние, такое ощущение, да? Потому что, судя по всему, вы не одни. Судя по всему, вас поддерживают, у вас семья, да, есть, и люди, которые вас любят. И не все так у вас плохо, и на работе у вас хорошо. Да? Но вот в трех соснах как будто заблудились. Почему говорю в трех соснах? Об этом говорит восьмерка мечей. Что такое восьмерка мечей? Такое состояние, когда все плохо, все ужасно, я не знаю, как с этим всем, как это все разрулить. Но восьмерка мечей, вот если вы присмотритесь к картинке, вы увидите, что персонаж, у него завязаны глаза. Если бы эта повязку спала с глаз, персонаж бы заметил, что мечи стоят только сзади, а впереди нет никаких мечей. Можно спокойно сделать шаг вперед и вырваться из этого плена. Да? Вы попали в ситуацию, в которую вы не видите выхода, а выход, судя по всему, очевиден. Говорят карты, выход очевиден, ответы на ваши вопросы очевидны, но вы их не видите. Не видите, потому что не хотите видеть, возможно, потому что вам страшно, потому что времени не было для того, чтобы вот эти вопросы себе задать и на них ответить. Да? Но вот то, чего вы хотите, для вас очевидно, говорят мне карты. Да? И выход из ситуации очевиден. Вы этот выход будете искать, вы этот выход найдете. Вот как мне эта карта говорила повешенная, воспользуйтесь ситуацией вот этой тупиковой, не то что тупиковой, нет, ситуации, когда вроде ничего не происходит, все стабильно, каждый день
одно и то же. Можно переживать эту ситуацию, да, можно впадать в панику, можно в депрессию впадать из-за того, что рутина каждый день одно и то же. А можно себе сказать: окей, каждый день одно и то же, воспользуюсь этим затишьем для того, чтобы решить, что делать дальше. Вот к этому вас карта призывает. Но вот потерянность, запутанность, вот вы будете себя чувствовать потерянным, запутанным, что дальше делать, непонятно. Что привело к этой ситуации? 8 кубков. Что такое 8 кубков? 8 кубков мне объясняет, что какая-то ситуация перестала вас устраивать. Отношения, люди, вот что-то перестало вас устраивать. То, вот, чем вы жили, где вы жили, с кем вы жили, вас больше не устраивает. Вы хотите дальше продолжать двигаться, дальше к чему-то стремиться, и вы оставляете эту ситуацию, вы поняли, что вас не устраивает, но вот этот путь, куда он должен вас привести, вы так еще и не поняли, вы не знаете, чего вы хотите. Есть такая вот ситуация, запутанность, поэтому говорю, запутались, да? Вы от чего-то уходите, овны, у вас ждут изменения в жизни, либо изменения работы, изменения в личной жизни, изменения, возможно, учиться чему-то пойдете, какие-то новые навыки приобретать, но вы уходите вот от того состояния, в котором находитесь, от той работы, которой занимаетесь, от того места, где живете, от тех людей, с которыми живете. Вот от этого вы уходите и идете, потому что вас вот эта ситуация больше не устраивает. Вы идете искать счастье на стороне, ну не в смысле, но в смысле, да, вот там, за горизонтом. Во что это все выльется? В 2 жезлов, в размышления о том, как жить дальше. Желание повернуться вот спиной к прошлому, желание прошлое оставить за спиной и двигаться дальше. Но в 2 жезлов пока движения нет, есть только размышления. Есть вот это размышление, вы придете к выводу, что ситуация вас существующая не устраивает, работа вас не устраивает, отношения не устраивает, тот дом, где вы живете, та квартира, где вы живете, тот город, где вы живете. Вот там, где вы сейчас находитесь, то дело, которым вы занимаетесь, не устраивает вас. Вам захочется чего-то большего, вам захочется чего-то другого, вам захочется чего-то нового. Чего? Пока будет непонятно. Да? Вы будете искать, будете находиться в поиске в октябре. А к чему будете стремиться в октябре? Туз жезлов. Найти то, что будет вас вдохновлять, найти то, что будет вас заводить, наполнять энергией, мотивировать, заставлять просыпаться каждый день с энтузиазмом, найти вот эту страсть к жизни, которую вы потеряли. Для некоторых из вас, возможно, овны, вы захотите построить новые отношения, то, что у вас тут в любовной жизни какое-то разочарование. Мы вернемся к этой карте, но вот здесь какое-то разочарование. Вы хотите нового старта, яркого, чтобы каждый день был вот как праздник. А этого праздника пока нет. Я вам говорю, что вот в начале, особенно вот первая половина октября, мне такое ощущение, такая вуаль, да, накрыла все, и все в темном свете видно, и серо все, никаких красок, никакого контраста, все такое блеклое. Да, вот такой вот апатии, ничего не хочется. И вы захотите этот огонь снова разжечь, страсть к жизни вернуть. Что вам может помочь? 10 пентаклей. Я вам говорила, зря вы жалуетесь, у вас не так все плохо в жизни. Вот эта 10 пентаклей говорит об этом. Это благополучие семейное, финансовое, материальное благополучие, стабильность финансовая и материальная. Ну, помимо всего прочего, эту карту по-разному можно интерпретировать, но карта вам говорит, что база у вас стабильная, фундамент у вас есть. Да? То есть не все так плохо, вы начинаете не с нуля, у вас, судя по всему, с деньгами вроде неплохо, и окружение у вас хорошие, люди вас поддерживают. Вот я вам говорила, что ответы на ваши вопросы очевидны, как выйти из этого тупика очевидно, потому что первое, что нужно принять, это не все так плохо в вашей жизни, не все так серо. Будет казаться, что все очень серо, на самом деле не так. Карта вам говорит, нет, опирайтесь на то, что у вас есть. Цените, вот это слово у меня возникало несколько раз в голове, когда я смотрела на ваш расклад. Цените то, что есть у вас. Если вы будете ценить то, что есть у вас сейчас, вы сможете это приумножить. А если вы ценить не будете, вот то, что есть сейчас, вы никогда не будете довольны тем результатом, к которому вы придете. Вот карты к этому призывают. Цените то, что есть. А у вас есть многое. Есть люди, которые поддерживают вас, есть здоровье, судя по всему, хорошее состояние внутреннее, физическое. И ко всему прочему, с деньгами, вот с материальной базой у вас все нормально и стабильно. Дальше давайте посмотрим, что у вас в работе будет происходить. Овны. Ну, в работе тоже все хорошо, поэтому говорю, зря вы какие-то проблемы надумываете. Вы в период будете надумывать, добавлять ложку дегтя туда, куда не нужно добавлять ложку этого дегтя. Да? Вот работа. Что у вас в работе? У вас солнце. Солнце — это что такое? Это радость, это счастье, это успех, это конкретика, это состояние, когда вот если у вас есть вопрос, если вы ищете работу, хотите что-то поменять, и вот неясность какая-то, вы сможете поменять или нет, придут эти ответы.
поменяете работу, вас ждет успех, и вас ждет счастье, и вас ждет радость. Если вы какое-то новое направление развиваете в профессиональной жизни, у вас оно будет очень хорошо и быстро развиваться, об этом говорит Солнце. Солнце говорит, что вы получите ответы на свои вопросы. Если вы ждете какие-то бумаги, или подтверждение своей кандидатуры, или подтверждение повышения зарплаты, вы это получите. Если ситуация немножко мутная с работы, а ситуация прояснится. В работе у вас все хорошо, поэтому десятка пентаклей здесь выпадает как вот база, на которую вы можете опереться, потому что у вас вот с такими базовыми ценностями все в порядке. Есть любовь, ну, с любовью тут, правда, но будем к ней подойдем. С базовым, я имею в виду, есть материальная база, есть вот финансовая база, со здоровьем, судя по всему, все хорошо, люди вокруг вас неплохие, да? Есть над что, вот фундамент, он хороший, зря жалуетесь. Но вы этого не видите, потому что у вас тут глаза закрыты. А вы не видите, вот не цените то, что есть. В октябре будет такое состояние, не будете ценить то, что имеете. Ну, возможно, не цените, потому что у вас там что-то в любовной жизни происходит. Мы говорим о любви, в любви у вас 5 кубков. Какой-то кризис вас ждет в отношениях. 5 кубков говорит о разочаровании, что не все сложилось в вашей личной жизни так, как вы хотели. Не все в вашей жизни лично будет вас устраивать. Что-то будет не устраивать. По поводу чего-то будете горевать. Вот что-то вот захочется что-то изменить. Как это изменить, непонятно. Возможно, вот эта потерянность, растерянность и запутанность идет именно из личной жизни. Потому что в работе у вас все хорошо, база у вас неплохая, да, в финансовом плане тоже вроде все нормально. А вот в личном плане гложет, не устраивает, не нравится, не хочу другого, а чего не знаю. Ностальгия будет мучить вас по тем временам, когда все было хорошо. Да? И, возможно, вот эта грусть, эта апатия, этот серый цвет, эта серая вуаль, которую я вижу вот здесь, да? Возможно, она идет именно из любовной сферы какое-то вот разочарование. Что-то вы не можете отпустить, человека какого-то не можете отпустить, что-то закончилось в вашей любовной жизни, и это что-то, этого кого-то вы никак не можете отпустить. Вспоминаете, скучаете, зовете обратно, да, а он обратно не хочет к вам идти, потому что вот, да. Но вот в любовной жизни будет кризис. Не то, что кризис, вот развод, конец, трагедии, нет, но вот такое вот разочарование, грусть, апатия, вы будете тяжело это переживать. Не конфликта, нет, а вот как будто что-то ушло из отношений, что вот раньше было, а потом ушло. Была и любовь, была и страсть, если хотите. Возможно, какой-то человек ушел от вас. И вот как это вернуть, непонятно. Что у вас в душе будет происходить, дорогие овны? У вас суд в душе. Это прекрасная карта. Суд — это возрождение. Это возрождение к новой жизни. Суд — это также второй шанс. Вот я вам говорю, зря не паникуйте. Вы будете паниковать, будете говорить, как все у меня ужасно и плохо, и карты вам повторяют, не все так ужасно и плохо. И плюс еще судьба. В широком смысле этого слова на вашей стороне. У вас в душе произойдет переворот в октябре. Что-то вы для себя, но я потом добавлю больше карт, чтобы разобраться, но вот вы что-то для себя поймете и осознаете. Возможно, начнете ценить то, что у вас есть, увидите, как выходить из этого сложной ситуации. Возможно, появятся новые страсти, новая работа, новые хобби, новые увлечения, новые занятия, которые вот у вас будут увлекать очень сильно. По поводу новых отношений я не уверена, Овны, я новых отношений не вижу, но я вижу душевный подъем, такое вот возрождение в душе, вот как будто вернется вот эта вот страсть к жизни, любовь к жизни, она к вам вернется. И в конце месяца что ждет вас? Вас ждет умеренность. Что такое умеренность? Это может быть знак Стрельца. Возможно, Стрелец, кто-то из вашего окружения знака Стрельца будет играть ключевую роль в октябре этого года. Возможно, поможет вам, выслушает вас, подскажет или как-то вот вернет вам эту страсть к жизни, любовь к жизни, эту вуаль, снимет с ваших глаз и скажет: ну что, ты совсем с ума сошел? Смотри, как у тебя все хорошо. На работе тебя ценят, с финансами, вот со всеми базовыми ценностями у тебя тоже неплохо, здоровье у тебя есть, что ты жалуешься. Да, если есть проблемы, решай их. Такое может быть, да, что какой-то человек знака Стрельца будет играть ключевую роль в вашей жизни. Либо карта также говорит о умеренности. Да? Умеренность, которая проходит после конца чего-то. Да? Это 14-й аркан, после смерти он идет. Аркан смерти, когда что-то заканчивается, завершается. Бесповоротно, окончательно. Какой-то этап в вашей жизни завершился. Возможно, что-то ушло. Возможно, кто-то ушел. Какие-то былые отношения. Былая любовь, былая страсть, если хотите, возможно, ушла.
ну и отпустите его. Что-то ушло, и это надо отпустить. И понимание того, что не нужно держаться за прошлое, принесет вам покой душевный, доставит покой. Да? Вы вернетесь к этой гармонии, которая в начале месяца вот не будет ее у вас. Как я вам говорила, вот этот серый цвет покрыл все, эта вуаль закрыла все, и не видите того положительного и хорошего, что есть в вашей жизни. И мне кажется, к концу месяца вы все-таки прояснится, и ситуация прояснится, и вы как-то по-другому взглянете на свою жизнь, этот душевный переворот, который переживете. Вы начнете ценить то, что у вас есть, и начнете отпускать то, что от вас уходит. И это принесет вам гармонию и счастье. Так, давайте мы теперь, овны, что мы сделаем? Давайте мы добавим больше карт для того, чтобы разобраться получше в вашей ситуации, простите. И затем во второй части расклада я буду разбирать уже более подробно ваш расклад дальше. Так, давайте будем говорить дальше. Мы говорим об овнах, пожалуйста. На октябрь 2021 года подскажите, пожалуйста, что с нашими овнами будет происходить. Подскажите, пожалуйста, центральное событие. Почему здесь восьмерка мечей? Для овна. Почему восьмерка мечей центральное событие для овна? Тройка кубков. Да, будет не хватать вам былой легкости, былой радости, былого... Как-то будет казаться, что раньше было все хорошо, знаете, как люди, ностальгия их накрывает, они думают о прошлом, всегда кажется, что в прошлом все было прекрасно, замечательно, настоящее одно только разочарование. Вот у вас такое будет состояние. Что к этому состоянию привело? Почему восьмерка кубков для овна, девятка жезлов? Да, что-то вот боролись и не получилось. У вас что-то не получилось, и это заставило вас, что-то не получилось. В отношениях что-то не вышло, в работе. Хотя в работе у вас хорошо. Мне кажется, это все-таки личная жизнь как-то на вас влияет нехорошим образом. Вот то, что происходит в вашей личной любовной жизни. Но сейчас будем смотреть. Во что это выльется? Почему двойка жезлов? Подскажите нам для овна, пожалуйста, почему? Туз мечей. Да, придет понимание. Туз мечей — это понимание, осознание того, что, зачем и как к этому идти. Замечательно. Так, начните выходить из этого состояния. Туз жезлов. К чему будут стремиться овны? Почему здесь туз жезлов? Подскажите, пожалуйста, сила. Прекрасно. Прекрасно и замечательно. Возможно... Ой, императрица, какая сила, простите. Сила, да, у вас какое-то новое дело назревает, овны, какое-то новое дело, новый бизнес, для кого-то новые отношения после вот этого разочарования, либо новый этап отношений, либо беременность для кого-то из вас ждет. Но что-то зреет, готовится что-то хорошее, вы к этому будете стремиться. Что поможет вам? Десятка пентаклей. Почему здесь? Подскажите, пожалуйста, десятка пентаклей. Колесо фортуны. Ну да, сама жизнь поможет вам, жизнь на вашей стороне. Вот мы говорили об этом, когда обсуждали карту суда, да, жизнь на вашей стороне, она вас подтолкнет. Вот из этого состояния, да, жизнь и судьба снимет повязку с глаз. Так, в работе что у вас? Что у вас в работе? Почему солнце? Для кого-то из вас новая работа вас ждет, новое занятие, сумасшедшее у нас выпадает, и очень хорошо это ваше новое дело, возможно, новое дело вы тут начинаете. Бизнес, новое занятие, новое хобби, и ждет вас успех на этом поприще. Так, давайте с любовью. Любовь. Вот не нравится мне любовная жизнь. Почему здесь пятерка кубков? Подскажите, пожалуйста, овны, что же там такое происходит? Ну да, двойка. Вы не понимаете друг друга. Не понимаете. Взаимопонимание куда-то исчезло. Вы будете скучать по этому периоду, когда все было легко, все было свободно, и вы друг друга понимали с полуслова. Что-то усложнилось в вашей жизни, ваши отношения усложнились как-то. Мы будем смотреть. Почему суд в душе? Что это за возрождение для овна? Почему суд в душе? Двойка пентаклей. Да. Будете подчищать свое пространство, убирать ненужное и оставлять только нужное. Двойка пентаклей об этом говорит. Так, и чем все это завершится, чем все закончится месяц? Подскажите, пожалуйста, для овна, почему здесь умеренность? Подскажите нам, пожалуйста, почему умеренность? Умеренность и суд. Да. Да. Ой, смотрите, видите, смерть. 13-й. После нее идет как раз умеренность. Да, что-то завершилось, что-то заканчивается, но это что-то нужно отпустить, овны. Будем разбираться сейчас. Если вы хотите слушать меня дальше, проходите по ссылке, которую я оставила в описании к этому видео, будем смотреть более подробно.
Все же остальные, если вы останавливаетесь здесь, спасибо большое, что заглянули. Очень рада была видеть вас на канале. Подписывайтесь, возвращайтесь. Еще раз огромнейшее вам спасибо. И до встречи в следующий раз. Пока-пока.